Тестируем систему. Давай. Ну ты говори тогда, да и все. Ну, снимаем с охраны. Загорается вежливая подсветка. Открываем дверь. Садимся в машину, включаем зажигание. Вежливая подсветка гаснет. Снялась с охраны. Теперь проверка центрального замка. Закрыта дверь. Открыта дверь. Это из салона. Включением зажигания гасим вежливые подсветки. Что тут у нас еще с тобой было-то? Еще было открытие багажника, да? Ставим на охрану. Через какое-то время открываем багажник. На 5 секунд, да? Да. Вот, открылся багажник. Лампочка загорелась. Теперь можно поработать с багажником. И через какое-то время система опять станет на охрану. Она сама станет, да? Даже В ничего не принципе, делает, да. А если мы сейчас вдруг в этот момент откроем дверь, то сработала сигнализация. Да. Даже если мы дверь закроем, сигнализация продолжает работать. Только снятие, да? Или новая постановка? Ну не знаю. Угу. Постановка, наверное. Новая постановка. Все, стало. Ну все. Значит, система полностью отлажена. Центральный замок работает. Логика работает. Пришлось к данной сигнализации сделать вот такую плату сопряжения с оригинальной бортовой системой Mercedes. Сюда подключается блок комфорта и сюда подключаются центральные замки всех дверей.